Ремонт аварийного дома на сибиряков-гвардейцев в срок не закончит. Пятиэтажка 56-го года постройки, по заключению экспертов, могла обвалиться из-за разрушения несущих конструкций. Жильцов нескольких квартир даже переселили в маневренный фонд. Работы по укреплению начали в августе, но ремонт завершат позже намеченных сроков. Уже в процессе реконструкции проектировщики изменили проект, потребовалось дополнительное усиление перекрытий. До этого они в выходные дни не работали, но вот последний выходной, я смотрю, и субботу, воскресенье не вкалывали. Значит, наверное, сроки срываются, я так понимаю. Как обычно, аврал всегда выходные, если работают, значит, сроки не выдерживают.